Владимир Сапрыкин. Мама. Читает автор. Мама, я вновь хочу прильнуть к твоей груди и целовать натруженные руки, чтоб через годы странствий и разлуки сказать о том, как я тебя люблю. Мама, прости меня за все мои грехи, за то, что я люблю своей любовью, и в твоем сердце отдаются болью мои признания в том, что я люблю. Мама, я вновь хочу прильнуть к твоей груди, увидеть свет звезды на небосклоне и, ощутив тепло твоей ладони, сказать о том, как я тебя люблю. Мама, в сердцах взываю к Богу и молю, дай силы сохранить любовь мою, взываю и молю, шепча упрямо, пусть будет вечно в моем сердце мама.